Всех приветствую, меня зовут Ева, и сегодня я покажу, как сделать красивую цветочную композицию из фетра. Начнем с создания декоративных подсолнухов. Для этого я отрезаю от желтого фетра полоску шириной около 1 см. Затем нарезаю эту полоску на отрезки длиной порядка 1,5 см. Вырезаем из этих мелких прямоугольников лепесточки. Кстати, фетр продается в канцелярских магазинах и в отделах для творчества. Я его обычно приобретаю комплектами по 5-10 разноцветных листов в пачке. Убираем лепестки временно в сторону. Берем сантиметровую полоску светло-коричневого фетра. Можно и более темный, но я побоялась, что темный цвет будет сильно выбиваться из композиции. Наносим на нее клей и склеиваем ее с изгибом пополам. Эту полоску нарезаем на бахрому. К кончику полоски приклеиваем отрезок флористической проволоки и склеиваем полоску спиралькой. Далее нижние части лепестков следует подклеить, чтобы лепестки приобрели форму. Затем эти лепестки клеим по периметру спиральной заготовки. Я еще добавила лепестки вторым рядом. Вырезаю из желтого фетра кружок. В его центре создаю отверстие, нанизываю на стебель подсолнуха и приклеиваю его к основанию. Следующими оформим веточки эвкалипта. Отрезаем от зеленого фетра прямоугольник, складываем его пополам и вырезаем очертания круглого лепестка. Так нужно подготовить несколько заготовок разных размеров. Берем отрезок флористической проволоки, в каждой фетровой заготовке по центру создаем отверстие. Нанизываем детали по очереди от меньшего к большему и проклеиваем по центру. Делается так просто, а смотрится прямо отлично. Следующими подготовим нарциссы. От светлого фетра отрезаем прямоугольник и вырезаем очертания лепестка. Так подготавливаем 6 лепестков. Затем берем полоску желтого фетра и нарезаем ее верхнюю часть волнообразно. Приклеиваем флористическую проволоку и сворачиваем рулетиком. Снизу приклеиваем 3 лепестка.
А затем между ними в шахматном порядке приклеиваем оставшиеся 3 лепестка. Нарциссы, мне кажется, тоже делается очень просто и быстро. А еще быстренько подготовим розочки. Из розового фетра я вырезаю округлые лепестки. К одному из лепестков приклеиваю проволоку и формирую бутончик. Далее по периметру приклеиваю оставшиеся лепесточки. Каждый ряд лепестков приклеиваем в шахматном порядке. Также понадобится небольшое кашпо, у меня вот такое в виде мешочка. Внутри я устанавливаю отрезок пенопласта, в нем будут держаться цветочки. Покажу, какие растения подготовила. Веточки эвкалипта, нарциссы разных оттенков, розы 2 цветов, декоративные подсолнухи, хлопок из помпонов. В предыдущем видео я показывала, как их делаю, проще простого, а какие красивые получаются загляденья. Первыми устанавливаю крупные объекты, в данном случае это подсолнухи. Затем распределяю розочки. И фиксирую нарциссы. Также устанавливаю хлопок. Не забываю про веточки эвкалипта. Ну и финишными оказываются декоративные ягодки. Их я делала сама, видео есть на моем канале. Композиция из фетра смотрится невероятно уютно, тепло, мягко и позитивно. И я для себя отметила, что с фетром очень приятно работать. Я буду очень рада, если вы поддержите это видео лайком, а также подпишитесь на канал. Ну и конечно же, самое главное, берегите себя и своих близких. До новых встреч, пока-пока.